Я могу сказать, со Львова мы ехали с базы бригады до Киева бесплатно, ни копейки не взяли, перевозчики. Три человека до Киева бесплатно. Уберите, пожалуйста. Охраняйте общественный порядок. Не мешайте, не мешайте, Не мешайте, пожалуйста. Не мешайте, пожалуйста. Не мешайте, пожалуйста, деятельности. Может, это Донбасс, ребята, почему вы кричите? Да потому что у нас голос! А чому? Подождите, а что? Подождите сюда, я ви розпочаю нам працювати. Ви ж директор автостанції. Це некоректне питання. питание. Як це некоректне питання? питание? Директор автостанції Витошка, колишніх. Туда, счастье, я правильно я, разумею, я, что я, вы сын директора автостанции. Я вы не выправдовываетесь перед людьми. Я не выправдовываюсь. Вы не Мы, не не Мы, Мы, а просто примите какие-то вы меры. Не вы, вы обещаете, вы обещаете людям выправить да. да. ситуацию. Ребята, я ребята. не пообещал. Я уже сказал, что с конца апреля продаются билеты. Вы все равно, вам это не надо. Так вы возьмите вы не контроль. Не контроль. Сегодня вы не для того сюда пришли. Почему вы не лично? Почему вы? не Я сегодня подошел и мне сказали, нет! Почему был в ЗОТе? Я, я четыре раза подходил в разные дни. По вот там удостоверению... По администрация, типа, за девушку, которая мне сказала, в глаза понимаете? нет! Вы знаете, я уже устал ходить в Вот эта девушка, вот она, которая закрылась, которая отказала. Смотри, а что вы смеете, слышу слышу? Ты, говорите, все, Вот эта девушка, которая это не даже печь. не сказала. Это она не кассир. Ну, ребят, она да. да. Но она не кассир, а это что, это она не говорит, не что вы говорите? Не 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 а не а да да вы не стояли, сидите, я, это сказал, нет, я сказал. Вы дадите, я говорю, хоть два. написано, посмотрите. А по УПД? Нет. Это ваше